Наш серенький котя ходит, а на него ласточки нападают. Видимо, чувствует угрозу. Вот он как с ним играется. О, о, о. А ему это и надо. О. Такие верткие ласточки. О, он нападает на него. А он радостен. Ползком. Вот он как. Серенький котик наш. Он даже внимания на них не обращает. Котя, мурлыка. Все, все, загоняли его, нашего серого котика. Ай, Котя, загоняли тебя. Ты у нас ласковый, ты у нас христианин. Вот у нас дежурные едят с сестрами. Мы уже поели. Все, ноги, берите тазы и мойте ноги. Вот они, какие смелые летают. Шустрые такие. Попьешь эту воду? А чё, ну, я еще ноги не мыл. Сегодня 14 июля 2015 года. Находимся на Скворечнике. Грузим ветки. Тут Игнать Иванович, у Сергея Павловича Пупкова, который поехал в Головинческую поездку, забрал одну собаку. О, все. И оставил вторую. Чтобы место ему как освободить, чтобы он не путался. Забираем ветки. Угу. Вот у нас моют после... Не, вы мойте, не отвлекайтесь. После завтрака. Чашки, посуду. Вот ласточки сели напротив часов. Обе. Мамка и папка. Вот они, красавицы, сидят наши. Это наблюдательные. Наблюдают за чем-то. За мытьем посуды. Им тоже, видимо, интересно, чем мы тут занимаемся. Ой, смотри, не пугаются, уже привыкли, да? Ну да. А? Все дышащее да хвалит Господа, ласточки. Не боятся. Они знают, что мы их не тронем. Потому не боятся нас. Мистер, очки убирай отсюда, они здесь не нужны уже. Вот они тут колят орешки. Девчонки будут купаться? Будут. Его мальчики. Так, осталось, надоело, иди отсюда. Аккуратнее, она же тебе может и... Да я не боюсь этих голосов. Молодец. Только они пойдут после обеда, девочки. Да. Вот мы находимся на лагерном пруду, вот выплыли утятки. Вот они какие красавицы. Утятки. Все дышащие да хвалит Господа. Все творение Бога славит. Вот она боится за них, и она поплыла. Вот. А тут вот в коряге она сидела. Тут в камышах и коряга вон. Там, видимо, этот... Бобер строил что-то, свою хатку. Видно даже вот там следы. Она подальше уводит, потому что боится. Она же не знает, что на уме у человека. Вот они какие большие уже у нее. 5 штук.
Опять у тебя так. Слава Богу. За все. Какое красивое небо.